10 дней назад было подведение итогов Краматорского городского отдела милиции за 2014 год. Нас пригласил туда генерал Оброскин, общественность, меня и Александра Середенко, высказать наше общественное мнение, как сработала милиция. Я сказал, что милиция, которая смотрит на своего начальника Колупая, который не сдержал свою присягу, она сама по себе не может выполнять те же самые функции она смотрит на начальника и не понимает выполнять им милицейскую куприя или нет а защищать Краматорск или нет и на этом совещании был представлен новый исполняющий обязанности подполковник милиции Кондрашенко мы его сегодня пригласили на вече если есть желание сказать нашему городу свои пожелания и как вы видите дальнейшего всем добрый день я пришел на вечер. Почему? Первое, это поближе познакомиться с вами для того, чтобы видели кто я и что я. Я сюда призван почему? Для э, организации защиты защиты вас, для охраны общественного порядка. То есть я постараюсь охватить весь краматорск. Если какие-то у меня будут недостатки, где-то чего-то я буду недорабатывать или упускать, у меня приемное время с 9:00 каждый понедельник приходите. Я буду. Ждать. Если есть вопросы, задавайте.

а как патриоты? Как патриоты а могут. Патриоты? Как патриоты что могут. Запрещать, если запрещать не буду, но заставлять тоже не буду. Запрещать не буду. Это а уже... Что, что? Если вы не знаете, то я вас проинформирую. Более 60% личного состава Краматорского отдела было уволено по негативным причинам и назначены другие люди из других регионов. Ну, не мне решать на данный момент. Мало, не мало. Пока. Я не могу уволить всех и остаться один. Понимаете? Кому-то нужно тоже работать. Все, вопросов больше нет, по сути? Спасибо, Вы намерены бороться с сепаратистами городскими? Вы намерены бороться? Если бы был не намерен, я бы сюда не приехал. Я, наверное, сидел бы у себя в Кировограде и занимался Хорошо, мирной жизнью. Там Сепаратисты намечают массовую акцию. Вы можете помочь противостоять этому. Где сепаратисты намечают массовую акцию? В Военкомат. В Наша задача обеспечить порядок общественный. И мы его обеспечим.